2019, 21, можно сказать 00, 24 июня, понедельник. Вот что произошло. Вот я сижу так. Гаражи тут видно через эти капельки. Мы, короче, открывали окно, мои ребятки. Открывали окно, окошечко. И на нас просто все градом. Сказали, еще и сегодня и град будет. Так что не выбрасывайте своих животных. Вот вас оставить на ночь вот сюда, в Башкирии. Вот видели молнии? Так можно ты в животного попасть. Вот скажи, уговорите маму хотя бы, чтобы забрать 1, 2, может быть 4, 3 домашних животных. Ну, не домашних, а уличных. Вот посмотрите, как будет лучше. Еще люди прибежали. Просто. Вот посмотрите, как выжить в такую погоду. На дерево залезать? Вот деревья как колышется. Деревья тогось пропадают, можно сказать, из нашего списка спасения. Ну вот, как вы думаете? Напишите в комментариях, какая сейчас у вас погода. Угу. И когда вы вообще смотрите это видео. Давайте, забирайте домой животных. Боже, что за звуки странные. Машина только что приехала. Люди будут выключаться. Ну вот, ручьи текут. Если вам вообще не видно. Моя крестная в машине сейчас сидит. Укрытие одно есть от этого града. Сказали, в час ночи град будет. Это просто капает и капает. Вот посмотрите на это окно. Все заполнено. И мы недавно были на улице. Получается так. Вот, видите, ручьи текут. Там вот ручьи. Просто лужи будут потом. Во, ручей текет. Мама, иди смотреть. Ручьи. Ну ладно, давайте. Пишите. Вот просто ручьи идут. Вам это так не передать? Нам передать. Ну, видно, и, наверное, вам будет видно. Вот видите, белые такие маленькие капельки мелькнут. Вот, мелькнут. Вот. Ну и давайте быстрее подписывайся. То, что я это засняла, аж 3 молнии в наше окно. До свидания. До свидания. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. А я пошла!